Да, очень приятно, что Володя Захаров принимал непосредственное участие, дошел очень высоко. В данный момент он еще играет за соседним столом. А мы возвращаемся к телевизионному столу, где Маслов, россиянин, делает... находить цельную руку. Рейс 26 тысяч. Два с половиной больших блайнда. С парой вольтов. Кирилл зараз думаю, зараз нарешті в мене вже і дев'ятки, це вже на 10-5. Точно вдасться. З типовим англійським акцентом він каже, піднімаю ставку до 100 тисяч. 5-2 уликова не може ризикувати. Теді викидає карти в пас, так само робить гравець, який Все викидає викидає, напевно він думає, що. В данной игре и нужно карты выкидывать, и чем дальше выкинешь, тем дольше дойдешь. Я скажу, что его тактика имеет право на жизнь. И Маслов делает ререйзл-ин. говорит, что он вынужден калировать, он уже понимает, что позади. Пара против пары. И только девятка может помочь Бодяченко выбить Маслова из турнира. 9% на победу после флопа, 5% на победу после Терна и дама, которая не помогает никому. Лучшая комбинация при флоп, как говорится, устояла, масло удваивается. Выражает свою радость. Ему 28 лет. Он болельщик футбольного клуба Милан. Всего 133 тысячи евро заработал за свою профессиональную карьеру. Но ну, я думаю, что это только начало. Очень they хороший сильный игрок. Алексей I mean. говорит, что он видит сам себя на прямой трансляции, которую проводил PokerStars TV из Киева в интернете. Все раздачи там можно было видеть. Не, я, разумеется, еще винка же, что его родичи, знаеми, за раз делятся PokerStars TV live и болеют за него. А, це був жарт, це був жарт. Йо, йо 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 я не зрозумів. Зараз чуть не отримав по обличчям. Але я трошки відсядеться. Наступного разу. Тим часом Кирил піднімає ставку до 60 тисяч олин. І зараз, напевно, масло скаже I have to call. от маслова мы так понимаем что масло решил добить своего соперника Кирилл должны важко сказать еще в него показав дама 4 масть мы видим что не такая большая разница в процентах масло всего лишь на 40 процентов процентов фу... против 60 процентов и мы видим что масло тут же получает совпадение еще и флеш дро на терне и мы видим что да король который так нужен был бодиченко приходит но этот король к сожалению для него червовый масло получает наилучшую комбинацию над флеш и выбивает кирилла бодиченко из турнира Приєднуйтесь до більш ніж 35 мільйонів шанувальників спортивного PokerStars і вийде участь 20 гравців з України. Подробиці на сайті Бачимо усміхнені обличчя гравців, які все ще залишаються за турнірним столом. Ми бачимо 17 учасників в грі. Напоминаю, що фінальний стол сформируется когда в игре останется 8 учасників. I don't know. Maybe you say ID. If you don't do raise me, I call blind. Француз каже, як я боюся проти тебе грати, але я не знаю, що робити. Ми двох залишилися, я на малому бланді. Я, напевно, зіграю в коло. Якщо ти не зробиш рейс, то подивимося флоп. Якщо зробиш, я вийду. Мгновенний рейс від Максима, тому що він не розуміє, як можна не робити рейс з большого бланду, якщо суперник з малого робить коло. Француз кол. думає, ну якщо вже зіграв коло і сказав, що буду викидати карти в пас, напевно, треба зарівняти. Кол играет Будбуль. Ничего не значащий флоп ни для кого из участников. Максим выигрывает благодаря тому, что имеет на руках короля. Чек-чек играет флоп. Туз выходит на терня. Идеальная карта для Максима. Можно изобразить все, что угодно. И туза, и флеш. И будбуль будет вынужден выбросить свои карты в пас, не имея ничего. А чип-лидер нашего стола забирает очередной банк. В данном случае Максиму, конечно, повезло с его соперником по малому блайнду. Игрок играет крайне пассивно, но, тем не менее, нужно отдать должное до шоу. До 17 найлучших. На... Да, надо потрібно віддати йому належне його аурі, його фартовості в даному турнірі. Довелося дійти далеко. Вот Артур Семанян играет в аналогичном стиле. Теж дійшов. Ну, це і каже про те, що дуже багато таких учасників приймає, якщо деякі доходять до далекої стадії. Очень серйозна особливість покеру, що Играя, так сказать, не имея очень большой практики, играя в тайтовом стиле при наличии хороших комбинаций и удачи, в принципе, у всех желающих есть шанс. Итак, следующая раздача. Будбуль получил более-менее пристойную комбинацию, как для того количества участников, которые остались за столом. Тут 6 и делает рейс. Максим, который на Биг Уравнивает ставку с комбинацией валет 3 разномастные. Каждый из соперников получает по паре. Пара Будбуля, конечно, выглядит приличные, сильнее, мощнее. Вот. И Будбуль играет чек. Вынуждая соперника атаковать, Будбуль опять играет чек, но Максим не поддается на провокации. Последняя карта, которая вы... просто вынуждает уже Будбуля играть чек. Показывает туза и выигрывает данный банк. Yeah. Two, race, the... The... говорит, я так jake. рассчитывал сыграть Чек Рейс, но yeah. ты, Максим, не оправдал моих надежд, почитал мою душу. Очень недоволен своей игрой <laughs> и очень доволен игрой Максима. Пришел до него в долю. В а ведь митики, что запропоновала Максиму стать его учитываем в покере? Вполне может быть, я думаю, что многие игроки хотели бы иметь Максима своим учителем. Бачим его титулы. Саря, может ли в покере в сезоне